Всем привет! Меня зовут Фарид. Я являюсь владельцем ювелирной мастерской «Центр Ювелир». В 1997 году мой отец открыл ювелирную мастерскую в Нижнекамске, до этого 10 лет проработав мастером. За время существования мастерской, а это почти 30 лет, было создано более 10 тысяч украшений по индивидуальному заказу. Наше ключевое отличие в том, что мы являемся предприятием полного цикла, поэтому можем взаимодействовать с ювелирными изделиями на любом этапе. Мы можем как ремонтировать изделия, так и создавать их с нуля, а также наносить гравировку, либо продавать уже готовые украшения. Центр Ювелир не стоит на месте, впереди нас ждут большие перемены и обновления. Оставайтесь с нами, чтобы быть в курсе всех событий.